Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Лев. Второй прогноз, что ждет, что придет в вашу жизнь, что вас, возможно, удивит, а вполне вероятно и неожиданно удивит. И карты старинного цыганского пасьянса – события ближайших дней. Вот давайте с этого начнем и узнаем, что же нам подскажут со дня на день, что будет, что ждет львов, что случится, что произойдет. А вы переложите события вашей жизни, с чем вы сейчас, ну, может быть, столкнулись, чем вы сейчас занимаетесь, что вас сейчас беспокоит, какую подсказку вам дают метафоры карт, с чем это будет связано. Итак, что ждет львов со дня на день? Спокойное течение жизни. Ну, по крайней мере, это первое значение, то есть, ну, вот все как всегда, где-то так. Или какой-то заданный уже режим, в котором вы находитесь. Смотрим, что дальше. Я вас хочу пригласить на свой сайт и оставлю ссылки в описании под видео. Перейдите, прочитайте. Я думаю, подсказок будет больше. Но, видимо, как бы шаг за шагом, часы – это добрые перемены, мои дорогие. Значит, какие-то вопросы у вас могут быть решены, или добрые перемены, но это может быть связано, как, знаете, невидимый механизм. Что-то заставляет либо вас принять какое-то очень важное решение. Хотя для кого-то это обстоятельства, которые тоже могут, да, или конкретно получение какой-то важной бумаги, известия. Это нам значение как конверт с сургучной печатью. Больше говорит, это может быть как документ. Смотрите, тут прямо в центре нашего расклада. То есть сначала, ну, как бы ближайшие дни, плюс-минус. Если мы говорим ближайшие дни, это буквально хоть и сегодня, завтра. Ну, у кого-то, может быть, и неделя, дней 10, такое тоже могу допустить. Мы все разные. Но чаще всего это именно, ну, как какое-то важное известие или важный документ, контракт у кого-то, да, на работе, может быть, и брачный контракт. Но быть осторожным стоит. Змея, мои дорогие. Змея – это те, кто как будто наблюдают. Те, кто нам не говорит о своем мнении или, наоборот, заведомо говорят что-то не то. Но тут больше именно как наблюдение. Ух ты, как сложилось. Вы знаете, тут, правда, вам нужно как-то правильно распорядиться своей жизнью, сказала бы, на ближайшие дни. Потому что колчан со стрелами в нашем раскладе – это означает исполнение желаний. Да, я, ну, насколько там желаний, я не берусь судить, но, в принципе, доброе время. Да, есть какой-то, как камень преткновения, или есть какой-то человек, как минимум, с которым нужно быть более осторожным. И вполне вероятно, ведь это то, что скрывается. Или, может быть, тут что-то прояснится у вас, да? Или какой-то человек, вот именно в ближайшие дни вы будете понимать, что это была чья-то игра. Потому что скрыто это бывает до времени, а потом для нас это где-то внезапно. Может быть, это и зависть, вот этого я тоже не исключаю. Поэтому, ну, вы люди заметные, видные. Ну, ничего удивительного, что лев всегда в центре внимания. Поэтому, ну, кому-то интересно, да, как у вас там дальше будут развиваться ваши вопросы, особенно если кто-то в курсе ваших дел. Вот будьте внимательны, я бы сказала, избирательны к окружению, потому что если есть такая персона, которая задает безапелляционные вопросы. Ну, к примеру: «А как твои дела?» Или «А что у тебя в семье?» «А сколько ты денег получаешь?» Ну, любые вопросы, которые мы считаем несколько неуместными и беспардонными. Но самое время задуматься, а зачем человеку это нужно? Потому что тут действительно вот все значения, которые выпали, добрые перемены, солнце, это явно прояснится, какая-то тема у вас в жизни. Ну, может быть, это и будет связано с каким-то документом. Хотя это могут ведь и разрозненные быть такие значения. Но, в принципе, нам говорят и о добрых переменах, о возможностях, как минимум. И может у вас сбыться, например, желание, у кого-то у нас тут совпало, смотрите, еще дорога. Может быть, это виза у кого-то, да, для переезда, да, просто путешествие, перемещение куда-то. Может быть, это дорога, которая связана, когда
Ну, допустим, добирались до работы одним образом, теперь каким-то другим придется. Или когда много каких-то согласований и, в принципе, перемещений по инстанциям, опять же, с учетом конверта. У кого-то и как передислокация вашего офиса, вашей организации, может, какой-то филиал. Или вы сами тут задумаете, чтобы начать путешествовать. Такое тоже может быть. Явно есть какая-то тема, которая вас вдохновляет, радует. И, в принципе, ну, только вот именно змея заставляет задуматься. Ну, не все однозначно. Или не все люди то, что говорят, на самом деле это думают. Научиться себя где-то сохранять по-новому. Хочется так сказать. Смотрю, что мы можем еще с вами соединить гости, бокал. Это могут быть гости к вам, или вы к кому-то засобираетесь в гости, вполне вероятно. Иногда это как какая-то важная встреча. Я этого тоже не исключаю. И пока с вами говорю, смотрю, что мы тут еще можем соединить. Я не вижу больше совпадений. Давайте пойдем с вами дальше. Так что же идет в вашу жизнь? Что будет дальше? Возможно, как будут развиваться события, в каком ключе, что в ближайшие дни ждет львов, что идет на ваш порог или в вашу жизнь. Королева мечей. Ну, это, конечно, может быть и персона, которая рождена под знаком зодиака стихии воздуха, близнецы, весы, водолей, какие-то контакты. Может быть, человек имеет там асцендент, он может об этом не знать. По этой карте идут такие решительные люди, и те люди, которые надеются сами на себя. Может быть, и есть просто, да, вот какая-то тема, которую вам нужно ну, вот с таким подобным человеком, который немножко на своей волне. Вам как будто или обговорить, или обсудить, или есть какое-то взаимодействие, участие. Присутствует какой-то человек в вашей жизни, который имеет свои интересы в той или иной мере. И все же, может быть, вам где-то и говорят, вот для кого-то, будь-ка ты лев, повнимательнее. И не обязательно, что это у нас королева выпала, по полу карту мы не рассматриваем. Но вообще эта карта такая, знаете, которая и вам где-то может говорить, ну, как совет, что идет в вашу жизнь. Вот, может быть, примерь на себя такие энергии, лев. Я бы сказала, это будет необходимо, про образ Юдифи. Да, как известно, отрезала так отрезала. И по части даже окружения. Может быть, это для вас нужно стать реалистом и понимать, кто действительно с вами как будто в одной команде, да, а кто, ну, может быть, несколько неожиданен. Давайте узнаем, что идет в вашу жизнь. Может быть, это встреча с человеком. Кстати, тут ведь мы все разные. Для кого-то это будет как предупреждающая карта, да, мы. И, кстати, змея ведь тут тоже. Это, знаете, может быть тот человек по змее, который вам, ну, как поет дифирамбы или говорит какие-то комплименты, усыпляя ваше внимание. Вам это приятно слушать. Я могу сказать, эта карта, вот дуплет, да, он будет вам где-то помогать, и радость будет, если вы на себя такие энергии все же примерите. Побудьте кошкой, которая гуляет сама по себе. Вам как будто это необходимо, потому что много таких значений, которые могут говорить о ситуациях для вас несколько неожиданных. Но, может быть, и придется изменить свой метод, изменить свой подход, отношение к человеку, к чему-либо, то есть или к кому-либо. Тогда вам это будет буквально где-то тоже помогать. Но я допускаю, что кто-то специально может вот вам говорить что-то приятное, так что это идет в вашу жизнь. У кого-то может быть паж, да, выпал. Пажи — это у нас вестники. Правда, вы получаете известие. Может быть, это связано просто с решением какого-то человека. Какая-то новость. Но она вас будет радовать. И я допускаю, что, может быть, это человека и не радует даже. Да, но тут не важно тогда. Может быть, и человек где-то словно озлобился, или, ну, ему это не нравится. Но тогда все равно как бы быть внимательным, себя сохранять. Но для вас может открыться новая перспектива. Ну, к примеру, даже банально на работе.
Вы узнаете, что какая-то персона приняла решение, написала заявление, да, об уходе, и вакантное место предлагают вам. Вы можете как будто занять. Или как будто, да, выбрать путь надо. Наш паш на развилке. Вот у вас какая-то развилка или выбор вполне вероятно будет. Но это что-то с более таким приятным. А с другой стороны, все-таки мы говорим, в целом, это могут быть для кого-то консультации, может быть, с юристом, с адвокатом. Тоже тогда человек, который рационален. Он вам может давать подсказки, как правильно поступить, ну или куда не ходить, как будто, да. Ну, явно вы что-то будете обдумывать. Для кого-то иногда ведь эта карта пятерка пентаклей. Любая пятерка– это недостаток. Тут недостаток взаимопонимания, недостаток по финансам. Ну, плюс-минус. Может быть, вы решаете какой-то свой вопрос рабочий, но обдумываете, насколько у вас получится, например, если я приступлю к этой работе или если я соглашусь на какое-то дело. Я допускаю, что тут вам могут что-то предложить. Или вы, ну, окажетесь в такой ситуации выбора и будете раздумывать, какой эквивалент финансовый мне это принесет, но и в плане общения, насколько мне это будет общение приятным, или насколько мы вообще, в принципе, если у кого-то смена работы, насколько мы можем понять друг друга, насколько я смогу адаптироваться. Давайте еще одну карту узнаем. Двойка жезлов. Где-то она говорит, тут ничего не меняется. Люди тоже не меняются. Какая-то история вам знакома. Но тут явно нужно что-то продумать, потому что в этой колоде, ну вот смотрите, как человек, ну, макет, да, такой прозрачный, как будто шар, земной шар, как прозрачный глобус, смотрит и одновременно как горизонт. Вот по этой карте мы тщательно продумываем планы на будущее. Мы отталкиваемся все же от сегодняшнего момента. Но то, что перспективы как будто есть, это да. Вас что-то может также и останавливать, потому что по какому-то делу, то есть что-то в жизни идет. Но это что-то, либо предложение, у кого-то это с документом, у кого-то история с переездом или поездкой, со сменой работы, ну, может быть, где-то и отношения тоже. Так вот, опереться вы можете на свой опыт. Как будто не повторить какую-то ошибку. Все же по двойке жезлов нам где-то говорят, что выбор-то вот он все равно присутствует. И нужно обдумать и как-то не оплошать или сделать, ну, какую-то правильную рокировку вашей жизни. Да, правда, тут может быть в центре ваших желаний и возможностей деньги. Или какая-то ситуация по жилью, по месту вашего пребывания или планируемого. Поэтому рассматривайте, чем больше вариантов вы рассмотрите, мои дорогие львы, они у вас точно будут. Но как минимум один. И один в запасе как будто есть и свой. Здесь что-то складывается, но, видимо, так более вдумчиво подойти. Чем заниматься, на что соглашаться, в чем участвовать, с кем, может быть, даже общаться. Общаться более дружески, да, как мы говорим, на короткой волне, на короткой ноге точнее. То есть, может быть, и такие вопросы, но тут точно нужно какую-то конфигурацию сложить, потому что, по сути, это для вас может означать либо деньги, либо решение финансового вопроса или какого-то документа, связанного с финансами. Может быть, и документы, которые по части жилья. Здесь само по себе благополучие у вас на кону. Но именно это требует вот таких хладнокровных, взвешенных решений. Что-то неоднозначно. Выбор будет присутствовать в вашей жизни в ближайшие дни. Но выбор мы, кстати, каждый день делаем, но чаще на автоматизме мы даже этого не замечаем. Но вот вас, мои дорогие львы, карты приглашают быть более осознанным. Что вас удивит? Или что будет для львов неожиданно? Что удивит в ближайшие дни? Или может быть неожиданным? Да, правда. Будьте внимательны при подписании документов у кого-то именно вопросы в суде. Может быть, это и персона, да, с которой вот первой мы говорим, надо быть внимательной. И значение
Ну, змеи нас, как-то вынуждает задуматься, потому что усыплять внимание, да, я такую фразу сказала. Так вот, это внимание ваше не должно быть усыплено. Может быть, это неожиданно. Вы сами для себя, ну, где-то прочувствуете на уровне интуиции, и нет, тут что-то неоднозначно. Нужно найти дополнительную информацию. Я, конечно, точно так же могу допустить, что какие-то вопросы, которые были на паузе долгое время, они, ну, как вы узнаете какой-то вердикт или окончательное решение. Мы говорим часто, это карта кармы, и поэтому, если мы сделали что-то хорошо и правильно, и, кстати, буквально по закону, где-то нас закон бережет, это первое, поэтому примите это к сведению, чтобы себя уберечь от неожиданностей. Заключайте документы правильно. Читайте все, что разными шрифтами написано. Где-то более осмысленно ставьте свои подписи. Или если те документы, которых вы уже что-то подписали, неплохо было бы перепроверить. Ну и, значит, если мы говорим карта кармы, если мы что-то сделали хорошо, то нам как будто возвращает Вселенная, пусть через помощь других людей или осуществлением нашего какого-то намерения. Вот нам эти добрые дела возвращаются. Но если какая-то тема не была закрыта полностью, или, ну, что-то мы не учли, в чем-то мы ошиблись, по этой карте нам тоже могут вернуть на доработку высшей силы какой-то вопрос. Что вас удивит? Опять же выбор. Может быть, это что-то одно и одна ситуация, а может быть, это и ситуация как бы две, да? Где-то они могут взаимосвязаны быть, но явно выбор какой-то серьезный. Колода Таро ведьмочек, обратите внимание, ведьмочка бросает, ну, как бы нож, да, меч, дротики, и глаза у нее завязаны, она делает выбор сердцем, интуицией, мои дорогие. Прислушайтесь к своей интуиции, она вам будет давать правильные подсказки. И себя явно нужно сохранять. Здесь нельзя что-то сделать опрометчиво. Может быть, этот выбор буквально по королеве Пентаклей. Да, это вот две разные ситуации. Здесь у нас человек, который рожден под знаком зодиака стихии воздуха, а здесь это может быть человек, который рожден под знаком зодиака стихии земли. Телец, Дева, Козерог или имеет там асцендент. Ну, неважно, кто кем приходится, кому. У кого-то рабочая ситуация, у кого-то близкие. Ваша семья, ваши, может быть, и друзья, и родственники, соседи, ну, любая. Но явно есть какая-то ситуация, которую вам надо очень мудро, как и принять решение. И, наверное, вердикт, может быть, и вы будете сами выносить, вот кстати. И здесь ведь очень добрая карта королева Пентаклей. Я не исключаю, что вы услышите от такого человека какую-то новость, которая вас поставит где-то в недоумение или удивит, в принципе, и будет неожиданно. Вы можете узнать, что у какого-то человека вопросы, которые связаны, может быть, с юриспруденцией или, может быть, с законом. Или какая-то, может быть, бумага приходит, и вы, ну, есть взаимодействие, да. И человек-то сам по себе, ведь это надежные люди проходят. Это те, которые, в принципе, надеются сами на себя. Такой персонаж добрый в колоде. У кого-то это ваши близкие, именно ваша семья. Часто по этой карте проигрывается. Или это те люди, которые сделали себя буквально сами. Именно королева Пентаклей умеет из какого-то хаоса отстроить порядок. Это добрая жена, это любящая мать, где-то и хорошая хозяйка. То есть очень много таких положительных моментов проходит по этому знаку. Но чаще всего по этой карте как доброжелатель какой-то. Но не враг, но может быть, да, человек какой-то может оказаться в сложной ситуации. Или вы, допустим, узнаете что-то об этом человеке, и вы задумаетесь. Вот явно с каким-то человеком будут неожиданные размышления. Или это будет связано с информацией, которую вы либо о нем получаете, либо от него. И тут двояко, знаете, это правда. Вы можете узнать о каком-то человеке, и как будто мы вот расстроились, да? Может быть, не обязательно это будет напрямую касаться вас. Но, может быть, человек вам дорог, может быть, и правда близкий.
вы будете обдумывать какое-то положение вещей, да, которое будет связано с благополучием этой персоны. Ну, я допускаю, что это иногда карта будет просто благополучие семьи, да, внимание для кого-то. Это ваши близкие, как я сказала, может быть, и родственники, или какая-то семейная история, пусть это даже далекие родственники. Вот, может быть, кстати, и правда вопросы, связанные с жильем. Вам нужно что-то сделать по уму, а тут вот как-то не совсем понятно, как к этому подступиться. Что сказать? Хотя для кого-то человек может быть к вам обратиться за помощью, правда? И вы будете просто удивлены, что у такого стабильного человека вдруг нарисовалась какая-то проблема. Вы можете быть также удивлены, что, знаете, может удивить, что, опять же, у человека какая-то сложная ситуация, двойственная, а человек как-то справляется с этим. Вы можете даже, ну, смело сказать, где-то подумывать, в хорошем даже в плане, да. Ну, вот откуда человек берет силы? Что его как будто заставляет, ну, как заново с колен подниматься? Может быть и так. Потому что тут как будто вопрос какой-то решится. Вам могут даже вот что вас удивит? Вам расскажут, может быть, какая-то новость к вам придет, которая, тем не менее, вас удивляет своей запутанностью. И, по вашему мнению, тут невозможно найти какой-то выход. Может быть, даже кто-то за помощью к вам обратится. Я не вижу, что вы тут кому-то помогаете, это точно. Хотя я такое допускаю, львы как раз могут очень даже кому-то помогать. Но тут и сам человек как будто сам не плашает, он тоже пытается найти выход, или вам уже даже человек о чем-то скажет после, когда он уже сам как будто успел выкарабкаться. Вот я такое тоже допускаю. И как будто выравнивается какая-то ситуация, мне так хочется сказать, причем запутанная и сложная. Может быть, это запутанная и сложная по дому, которая связана с судами. Но тогда тут все так неоднозначно. Здесь, знаете, такой какой-то синкопический график, хочется сказать, да. Тут нет какой-то ровности, последовательности. Тут есть выбор, тут есть сомнение, есть уверенность, ну, в чем то правильном, да, абсолютно. То, что не поддается как бы обсуждению. То, что может быть даже с позиции морали. Но с позиции морали или так, как оно по правилам, оно так явно не идет. Поэтому тут надо что-то переиграть, тут новое направление. Так вот я еще раз повторюсь, это человек и сам как будто может быстро перестроиться. И, может быть, как раз и он решает какую-то задачу, и, каким-то образом, вы будете за него радоваться, но будете еще и удивляться. Для вас это как неожиданно будет. Ну, кто-то поделиться с вами может, это точно, мои дорогие львы. Что изменится в вашей жизни? Что будет дальше и вообще, что будет меняться? Возможно, как и ваша жизнь. Тут у нас перемены. С чем вот они связаны? А возможно, это изменит даже вас самих. Финансы поменяются. Мы уже с вами говорили. Все-таки для решения некоторых вопросов может быть финансовая стабильность задача номер раз. Помощь высших сил иногда мы говорим по этой карте. Что это такое в реальной жизни? А это какой-то удобный момент. Или когда нужно рассмотреть какое-то предложение. Явно не отказаться. С кем-то, может быть, придется провести сложный разговор, и тогда по этой карте мы должны быть великими дипломатами. Может быть, и вам придется сложный разговор в том плане, что и хотел бы, допустим, даже, да, помочь, но не могу. Ну, как минимум, выслушать вам кого-то придется. Вот так вот, может быть, какой-то мудрый совет тоже дать. Но то же самое это может проиграться и для вас. Кому-то вернется сторицей, когда вы, к примеру, мои дорогие львы, участвовали в жизни какого-то человека. Человек может прийти на помощь все-таки сам. Вполне вероятно. Может быть, это и вы будете обращаться за помощью, кстати. Хотя напрямую карты не говорят, но, наверное, мы все разные. Какому-то стабильному человеку и раздумывать, могу обратиться или нет. Зная, может быть, что у человека непростая ситуация. Но другого варианта нет.
И тогда вы будете с кем-то держать совет, и в какой-то мере вам все-таки помогут. Поэтому как изменится? Тут все равно финансовая ситуация, но может, знаете, говорить о том, что вы возьмете как кто-то подработку. Или будет искать вторичный доход, может быть, даже в сети интернет. Может быть, это какая-то совершенно другая деятельность, не ваша основная, или по которой у вас диплом, скажем, да. Это не ваша профессия. Но, может быть, обстоятельства вынуждают искать именно в тех плоскостях, где прежде вы, может быть, и думали, где-то мысль была, а вот теперь нужно включиться в этот вопрос или дело. Тогда, судя по всему, деньги будут. Вот тут есть возможность заработать деньги, но много работать, может быть, и так. Или по этой карте вам придется пересмотреть график работы основной, потому что тут какие-то другие дела. В последующем, и это может быть связано, кстати, с тем, что, ну, вы получаете какое-то известие. Может быть и так. Но вам все равно придется, вот как топограмма, да, такая карта у нас, как будто свой ритм жизни. Ну, не то чтобы поменять, но график абсолютно точно, коррективу вы будете вносить, чтобы на все хватило время. И самое главное, все же десятка жезлов говорит: «Лев, дорогой, успевай отдыхать. Уставшие люди делают ошибки». Это совершенно необходимо. И вам где-то карта даже подсказывает, что не пытайся чью-то работу, которую должен делать определенный человек, не пытайся за него сделать, иначе ты потратишь много сил, а благодарности за это не будет. Вот тут именно денежная тема, или будем говорить, это какой-то эквивалент должен быть через взаимодействие. Вы даете свои силы, вы отдаете свою энергию, знания, стало быть, и финансовое как возврат, да, как оплата за ваши силы, за ваше участие должно быть. И, может быть, как раз когда вы сбросите с себя, вот словно вот эти 10 метел, ваша жизнь с правильной ноги пойдет. Тут явно есть какое-то дело, в чем вам не нужно участвовать, но есть и то, что приносит и доход, и для вас это будет перспективно. Но вы точно так же можете, как изменится ваша жизнь. Куда-то вы раньше не могли пойти, а теперь вы как будто можете. Причем это может быть связано. К примеру, вас могут приобщить как к делу. Вот будьте внимательны. Допустим, вы работаете в организации. И приходит какой-то проверяющий. Внезапно, вот зненацку, свалился на голову. Почему, непонятно. И тем не менее, вы даже не об этом не предполагали. И вот что-то вот начинает меняться, и для вас это и неожиданно, и удивляет это вас, потому что обращаются именно к вам, мои дорогие львы, чтобы вы разрулили какой-то вопрос. И на кону может даже стоять чья-то репутация. Но вот, видимо, все же в чем-то вы будете ставить точку. Ведь тройка– это всегда карта будущего. Вот посмотрите, вас в будущем уже нет. Очень четко прорисована карта. То есть вы уже где-то, вы можете, ну, где-то мыслями возвращаться еще к прежней ситуации, анализировать что-то, вспоминать. Но это теперь не имеет значения. Вот вам как дорога вперед. Поэтому и перемены. Но у вашей жизни была какая-то ситуация, которая вам принесла очень грустный опыт. И вы не должны эту ошибку повторить. Да, вот эти раны не болят, да, но когда-то было очень больно. Но это, наверное, те шрамы, которые нам ноют словно на погоду, или в какой-то подобной ситуации эта интуиция нам подсказывает. Не, дорогой лев, подумай хорошенько перед тем, как ты на что-то соглашаешься. Потому что тут может быть и такого рода выбор. Сначала что-то, допустим, вы услышали, или вам что-то предложили, не торопитесь вот прям необдуманно с чем-то соглашаться. Для вас аналитика, холодная голова– это ваше все. Это ваш успех, это ваша удача, это где-то и вот эти добрые перемены. Ну, может быть, даже подобная как бы, да, ситуация, когда вы вдумчиво, подходя к какому-то вопросу, обговариваете тему с конкретной персоной. Может быть, это работодатель. Какие-то такие очень весомые аргументы, причем это все в такой дипломатичной форме вы излагаете. Тут могут быть люди в вас заинтересованы. Помните, заинтересованность– это не искренность. Сегодня интерес есть, завтра его нет.
Ну, значит, в этот момент вам нужно сделать правильно. Как? Подписать какие-то, если вы будете подписывать документы, значит, правильно, минимизируя риск для себя. Как будто не соглашаться на что-то меньшее. И это бы не говорит о том, что вы должны прям вот настаивать на своем. Нет, как-то красиво и элегантно, но прежний опыт какой-то и не повторять. По рыцарю Пентакли вы как выбираете будущее, как лет на 10. Вас что-то будет радовать. Вот правда, у кого-то просто, вот давайте подведем итог, а то наш уже расклад затянулся. Просто вас много. Я по картам могу еще пару часов говорить, так сказать, если честно. И я хочу донести, чтобы каждый уловил что-то свое и потом по этим картам переложил на себя. Так вот, по рыцарю Пентаклей, с учетом шестерки Пентаклей, правда, если у кого есть финансовая тема, как брешь, вы можете этот вопрос решить. Потому что к нам всегда приходит, есть в нашем окружении человек, который приходит на помощь и именно и выручает в финансах или дает какой-то дельный совет. Не совет постороннего, а именно когда помогает каким-то образом, пусть даже дельным советом, решить какую-то нашу проблему. И правда, вот для вас важно не замечтаться. Мы ищем правду, и мы ее находим. Вот правда какая-то присутствует, но может быть это поиск конкретного человека, на кого вы можете положиться. Или с кем может быть какое-то сотрудничество, взаимодействие, и вполне вероятно на долгие годы. Но если у вас выбор стоит именно о финансах, тогда в вашем окружении человек, который вас выручит, есть, но ваша задача его найти. Вы просто можете даже не предполагать, а тем не менее какой-то финансовый вопрос в ближайшие дни вы можете решить. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые львы, а я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете искренние добрые комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, и я вас люблю, и вы. Будьте счастливы, будьте любимы всегда.